Народ, не знаю як не закричати не від восторга. Вірніше, я перед тим як включити камеру трошки повіжджав, покричав. Коротше Двигатель ми поставили. Ось перший раз заліз в кабіну після цього довгого промежутка часу, і пробую сцеплення. Ну, якраз прощоти мої були вірні. стандартный зазор педали присутствует, педаль нажимается мягенько, аккуратненько и вообще чувство на педали уже совсем не то, совсем не то чувство на педали. Значит, включаю я скорость. А ну, Макс, прокрути коленвал. Ось, прокручивается легко. Ось я отпускаю сцепление. Оп! И начинаю хватать. Как раз на половине. То есть, ну, блин, так я книжка пыше. Короче. И главное, что в момент схватывания на педали чувствуется, как вроде бы ты ну, вообще как хороший спиннинг, если кто рыбак, то и понимает. Так. Ты можешь на рыбу Да. Тут Все ликуют. Так, ставим все на место. Здесь скорость я не выключил. Макс, выключи скорость. Прокрутить коленвал. Вот он став на место. Аккуратненько. Прикрыли, чтобы ничего не насыпать. Не натрусить. То есть, видно... Все люкс. Цей штиптик утонул. Прихватили пока на четырех на мелких самых, лонжероны не крепили, выключи, Макс, Давай. прокрути коленвал. Что, Легким движением руки. Ха. Так, ну что, далее будет.